И рабочего дня, когда всегда начинаешь, что-то, когда ты объявила <свечес> uh, о теме uh, предыдущей нашей встречи, uh, то, ну как бы мне откликнулось, потому что всегда у нас есть какие-то да, установки, блоки, но мы про них не знаем, замыкаем сознательно. Но я не знаю, не ожидала, да, там что вот обязательно приду и обязательно они прям сразу скроются. Но в процессе uh, получается uh, встречи очень у меня получается очень скрылась да достаточно такой быстро такая очень глубинная установка что зарабатывать большие деньги опасно потому что в будущем если заработаю то подрасту то есть, когда, да, для мозга звучит, если, если как, сознательно да, слушаешь свою же установку, то что смешно. То есть их еще нет, но я уже боюсь, что их потрачу. А, и получается, ты и давала мне да, момент да, масштабирования, расширения, и идти дальше. И поэтому, а еще плюс ко всему, она еще эта спилочка не могла ни накапливать, ни вкладывать, да, ни как бы, не приумножать, потому что это опасно. Да? И за счет этого всегда находились в ситуации, сама, как бы, получается, да, походил куда-то куда свить, потратить, или в удовольствие, или не в удовольствие, но всегда результат как бы получается один и тот же. Да, и, а и а когда, и когда уже находишь эту установку, -то, то очень легко ее э, э, перефразировать да, для себя же и понять, э, что в моем случае, да, что большие деньги это классно, возможности, это мечты, это путешествия, да, там, и так далее и тому ну, подобное мы проработали еще чуть-чуть интересное, -чуть да, интересное момент там. Я Почувствовала, где находится, а вот ее техники. Вот не сделала еще этот выпуск. И правда и на физике, и на эмоциональном, и на энергетическом уровне, 我们支持中国。 почувствовала, что энергия пошла. И вот прям в начале у нас встречи была такая метафора, что рыбка там где-то на мелководье еле-еле и -еле, еле, еле хвостиком где-то там колышется вроде и в воде, да, вроде, и вроде как в море, а на самом деле как бы полуживет, полусуществует. да. А вот я по ощущениям, я уже как открытое вышла море и Передо мной вот, еще бескрайность, ну, бескрайнее море, где не неважно, бесконечные получаются возможности, и оно неистихаемое. Да? Море никуда. Ну, все, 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 вся земля куда-то денется, то и море, да, денется. А если так бы, подумать, то оно ну, безграничное. Да, и, в общем, теперь э, на предыдущей встречи. Мы поставили цели, и теперь еще легче будет идти. к тихо. А как ты уважаешь? Я бы сразу, когда вы играете в о, шикарно. Она наконец-то будет плавать, а не там барахтаться, понимаешь? А что ты же на А, больше, мне кажется, даже возможностей, да, больше, чем... Получается, дальше ты плывешь, тем у тебя больше вариантов, даже направлений. Можешь даже и обратно, но обратно, куда тебе комфортно. направление выбирать.